При езде сильно заскрипело колесо. Вначале подумал, что зажал тормозной диск. Думал, может, направляющие, что ли, там закисли. Хотя так не должно было быть. В итоге снял колесо, он разобрал. Смотрел, вроде двигаются направляющие. Здесь посмотрел вот между дисками и защитой диска. Кажется, вот мелкий камушек. Где он? Упал, короче. Вот такой мелкий камушек был между диском. Вот между диском и защитой диска. Вот железки я его отогнул. Железку, и все, он выпал. Такой ужасный скрип был. Все зажало. Что? Проблема была. Мелкие камушки.